Угрозы Васё. Как я? Посмотри, хороший, подметай. Эй, Васё, Антон, сигарету дай, а? Я не видел снеговик и злой метель. Мой отец меня учит лепить горшок. Я не умел, как обмануть милиционер. И мне не прилетал мой голова снежок. А интернет умнее старый аксакал. Начальник подарил пиджак цвет апельсин. Я там на родине о белый снег мечтал. Тут много снега, вот он уже, где у меня? У самых миндалин. А блин, нас называют с братом русские имена. Теперь меня Антоха, брат, кричат Васек. Какой намного непонятный ваша страна. Я помогаю всей Москва за чистота. Мой территория огромный, как наш край. Когда зимой, тогда я буду разгрести. А летом я всегда хороший, подметай. Отвяжу я добрый свой щас. Соберу большой спортивный сумка. Надоел жара и мой страна. Я ехал в поезд, кто-то нас совсем взял мой сумка. Пусть мой голова клочками борода. Прописка нет и регистрации нет тоже. Меня манил большой красивый города. А по тобой меня ругать и трогать роща. Зачем ругаешь, раз не понимать слова? Здесь куча грязь, а я приехал на подмога. Я не таскаю свой карман, твоя трава. Начальник, прогони душа тревога. Я рос хороший и порядочная семья. Спросил брата, ну на чё тебе мой паспорт? Зачем бумажка с фотокарточка моя? Мы в этот город будем не на часа. Слезятся черные глаза. На шапка падали снежинка. Страна. Тут так прохладно зимой. Так как у И нас все Наташа как картинка. совсем не так. Слезятся черные глаза. Милиционер вещает матом. Не понимаю. Как тяжела моя судьба. Сколько стыда. Как моя лопата. Он тяжелее. Звучит грустная этническая песня. На самом деле мы не инопланетяне. Мы очень дружелюбные, общительные и все понимаем. Не хуже. Если мы вам улыбаемся, значит мы что-то задумали. Мы где-то рядом. Копать мисти грестить, что за жизнь?